Привет всем, дорогие подписчики! Мы с вами сегодня читаем сказку «Коза Гереза». Мы начинаем читать. Жили-были дед да баба, да внучка Маша не было у них ни коровки, ни свинки, никого, никакой скотинки. Одна коза. Коза черные глаза, кривая нога, острые рога. Дед эту козу очень любил. Вот раз дед послал бабку козу пасти. Она посла и домой погнала, а дед сел у ворот, да и спрашивает: коза моя, коза, черные глаза, кривая нога, острые рога, что ты ела, что пила? Пила. Я не ела, не пила. Меня бабка не посла. Как бежала я через мосточек, ухватила кленовый листочек, вот и вся моя еда. Рассердился дед на бабку, раскричался и послал внучку козу пасти. Посла, да домой пригнала. Одета, сел у ворот, да спрашивает: коза моя, коза, черные глаза, кривая нога, острые рога, что ты ела, что пила? Коза в ответ: я не ела, не пила. Меня внучка не посла. Как бежала через мосточек, ухватила кленовый листочек, вот и вся моя еда. Рассердился дед на внучку, раскричался, пошел сам козу пасти. Паса, досыта накормил и домой погнал. А сам вперед побежал, села у ворот, да и спрашивает: коза моя, коза, черные глаза, кривая нога, острые рога, хорошо ли ела, хорошо ли пила? А коза и говорит: я не ела, не пила, а как бежала через мосток, ухватила кленовый листочек, вот и вся моя еда.
Рассердился дед на обманщицу, схватил ремень, давай ее по бокам лупить. Еле-еле коза вырвалась и побежала в лес. В лес прибежала, да и забралась в зайкину хатку. Двери заперла, на печку залезла, а зайка в огороде капусту ел. Пришел зайка домой, дверь заперта. Постучал зайка, да и говорит: кто мою хату занимает? Кто мне меня в дом не пускает? А коза ему страшным голосом: я коза дереза, черные глаза, кривая нога, острые рога. Я топу ногами закалю тебя ругами, хвостом замету. Испугался зайка, бросился бежать, сидит под кустом, плачет лапкой, слезы утирает. Идет мимо серый волк, драный бок. О чем ты, зайка, плачешь? О чем слезы льешь? Как мне зайнике не плакать? Как мне серому не горевать? Построил я себе избушку на лесной опушке, а забралась в нее коза дереза. Меня домой не пускает. Не горюй, зайка, я ее выгоню. Подошел серый волк к избушке, да и закричал: ступай, коза, с печи, освобожай, зайкину избушку, а коза ему в ответ: как выскочу, как выпрыгну, как пойду колочки по улочкам. Испугался волк и прочее побежал. Сидит
зайка под кустом плачет, слезы лапкой утирает. Идет медведь, толстая нога, о чем зайка плачешь, о чем серенькие слезы льешь. Как мне, зайке, не плакать? Как мне серому не горевать? Построил я себе избушку на лесной опушке, а забралась ко мне коза дерза. Меня домой не пускает. Не горюй, зайка, я ее выгоню. Пошел к избушке медведь, да вы реветь. Пошла коза с печи, освобождай зайке избушку. А коза, ему в ответ: как выскочу, да как выпрыгну, как забью ногами, закалю ругами. Пойду т колочки во за колочками. По заколочкам. Испугался медведь и ну бежать. Сидит зайка под кустом, плачет, слезы лапкой утирает. Идет петушок, красный гребешок, на ногах шпоры. Что ты, зайка, плачешь? Что ты, серый, слезы льешь? Как мне не плакать? Как не горевать? Построил я избушку, забралась в нее коза дереза. Меня домой не пускает. Не горюй, зайка, я ее выгоню. Я гнал, не выгнал. Волка гнал, не выгнал. Медведь гнал, не выгнал. Где тебе петь? Выгнать. Ну, посмотри. Посмотрим. Ну, посмотрим. Пришел Петя к избушке, да как закричит. Иду скоро на ногах шпоры несу, острую косу козья голову снесу, кукареку
испугалась коза, да как хлопнется с печи, на стол, со стола на пол, да в двери, да в лес бегом. На только ее и видели, а зайка снова в своей избушке живет. Морковку жует, а вам клоняется. Вот и сказочки конец. А кто слушал, молодец. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и нажимайте колокольчик. Всем пока!